Есть одно сообщение, которое приносит мошенникам миллионы. И оно до банальности простое. Но каждый раз люди попадаются на него и теряют свои деньги. И как вы думаете, это сообщение звучит так. Займи денег. Только есть один нюанс. Его отправляют с вашего аккаунта. И мне стало интересно, неужто на такую простую уловку люди действительно попадаются? И я решил провести маленький эксперимент, так сказать, с образовательной целью. И отправил 15 людям из своего контакта в мессенджере сообщение в личку. А текст был такой: «Привет, займи 7000 рублей до вечера». И все. И стал ждать. Досмотрите это видео до конца, и вы узнаете результаты этого эксперимента. Немного расскажу про схему обмана. Она до банальности простая. И первым, что нужно сделать, это получить доступ к вашему мессенджеру. Есть масса способов, как это сделать. Наверное, кто-то из вас уже получал данные, что-то типа «проголосуй за моего ребенка» или там «мой племянник участвует в каком-то конкурсе по рисункам», и отправляется какая-то ссылка. И когда ты переходишь, действительно там какая-то страница есть, и даже есть какие-то участники, и даже есть тот самый ребенок, за которого надо проголосовать. И в момент нажатия кнопки, опа, для авторизации надо ввести данные, то есть авторизоваться от имени, не знаю, там, Telegram или какого-то другого мессенджера. И вы туда вводите свои данные, и все. Добро пожаловать. Ваши данные утекли мошенникам. За год мошенникам удается похитить миллионы аккаунтов от ваших мессенджеров. И средняя их цена варьируется где-то от 128 рублей. А далее начинается такое действие. Мошенники получают ваши данные, и там либо их кому-то продают, либо сами же начинают действовать. А что самое простое? Правильно, пробежаться по вашим контактам. Ведь, как правило, в мессенджерах хранятся все ваши переписки и данные, особенно это актуально для Telegram. Варианты сообщения могут немного отличаться. От «привет, займи» там, до какой-то суммы, до «не могу сейчас говорить», «карта заблокирована», «попал в беду», «срочно скинь деньги». Ну, то есть везде есть какая-то спешка, есть какие-то проблемы, и надо вот прям срочно скинуть деньги. Сумма берется специально небольшая для того, чтобы вероятность успеха была высокая. И к тому же банки на это, как правило, меньше обращают внимание. И я взял 15 своих контактов, с кем-то я довольно часто общаюсь, с кем-то редко, и отправил просто простое сообщение. Привет, займи до вечера 7000 рублей. И как вы думаете, что же там случилось? А случилось вот что. Трое людей меня проигнорировали, четверо вежливо отказали, трое сразу написали, что взломали. Я, кстати, тоже так пишу, когда мне кто-то пишет, то, что там с просьбой занять долг, я сразу пишу: «Тебя взломали». Как правило, после этого нет уже никаких ответов, и ты понимаешь, что действительно взломали. Два человека написали мне то, что сейчас никак не могут, давай, ну, как-нибудь попозже, там, может, мы тебе скинем. Двое согласились сразу, то есть, причем одного я никак не думал, то, что он мне захочет так моментально отправить, но он сразу сказал, куда скинуть. Ну, то есть, опять же, возможно, если бы я ему скинул какую-то другую карту там, или, не знаю, назвал бы какие-то другие данные, он бы и усомнился, то, что это я. Но, тем не менее, как видите, двое человек-то уже согласилось. И только один человек сказал, давай тебе позвоню, что-то у меня есть какие-то сомнения. Вот и думайте, то есть получается то, что способ-то рабочий. Конечно же, я потом всем написал то, что это был маленький эксперимент, и тем людям, которые сразу же клюнули, написал, что так ни в коем случае нельзя. Тем более они меня знают, пускай наберут мне или как-то свяжутся со мной по другим каналам. Не стоит слепо доверять переписке, ведь они меня не видят. А людям, которые сразу догадались, я написал, что они молодцы и красавчики. И еще, как правило, то, что когда людей таким способом обманывают, то никто не обращается ни в полицию, никуда. То есть людям банально, кому-то неудобно то, что их так развели, обманули. Кому-то это может показаться, типа, ну что я там сейчас буду разбираться, там сумма небольшая. Ну, то есть люди, как правило, забивают. А какой же есть способ защититься? Тут надо просто понять одно простое правило. То, что если вы с кем-то общаетесь в интернете, даже, казалось бы, с вашим другом, то нет никакой гарантии, то вы общаетесь именно с тем человеком. То есть, если вы человека лично не видите, то там может быть абсолютно кто угодно, начиная от мошенника, заканчивая каким-то ботом или там нейросетью.
Не стоит слепо доверять переписке. Если вы хотите действительно человеку помочь, то наберите ему как-то или спросите какие-то каверзные вопросы, которые, ну, точно только он знает, если он никак не может говорить. А если вы чувствуете то, что он как-то очень быстро на вас давит, торопит, то, скорее всего, это точно мошенник. Также охраняйте свои мессенджеры, чтобы вас легко не взломали и не отправляли от вашего имени по вашим контактам какие-то ссылки, либо другие сомнительные вещи. Самый простой способ — это включить двухфакторную авторизацию и не переходить по сомнительным ссылкам. Немножко огорчает то, что мошенникам удается ломать доверие между людьми. То есть теперь ты меньше доверяешь. И если ты действительно попадешь в какую-то там беду или нужно будет срочно тебе помощь, то в нужный момент никто может и не помочь, подумает мошенник. Расскажите, отправляли ли вам какие-то подобные сообщения, либо вас взламывали и от вашего имени отправляли? В общем, если есть какие-то интересные истории на эту тему, смело делитесь им в комментариях. Также подписывайтесь на телеграм-канал.